Едуард Гева, директор бюро металевого джазу «Бьорн». народився 1 серпня. В дитинстві хотів стати підприємцем. Улюблена книга трилогія бажань Теодора Драйзера. Захоплюється рок-музикою і фотографією. Улюблене місце Дендропарк і берег річки Інгул. Одружений виховує трьох доньок. Катерина та Павло, боже, вам велике дякую від мене. Ви, ну, ви дуже великі молодці. Гості вже не сміються, а це у нас пан Андрій та пан Едуард. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Доброго. Ну, ми знову вітаємо вас на гостьовому майданчику. Ну, Якщо ви з'являєтеся в нас в гостях, це означає, що скоро незабаром у Кіровограді відбудеться якась неймовірна музична подія або концерт. Розкажіть нам. Ну смотрите, ближайшее это как раз совпадение 12-12, 14 -12, 12 декабря в субботу uh -huh. состоится концерт, посвященный группе Металлика. То есть будет выступать трибет коллектив из Запорожья Metal Force. Очень качественные ребята участвовали в фестивале, посвященном такому событию, которое состоялось в 1991 году, когда приезжала оригинальная Металлика, и «Пантера», black Rose и так далее. Ну, то есть именно в Киеве прошел этот трибит-фестиваль. Uh -huh. То есть очень качественный коллектив. А, а теперь что... они до нас приезжают? Да, да. И какого да. числа? 12 декабря в субботу, вот буквально в эту субботу. Окрит а, того, что еще будет в будние Смотрите, ну, новогодние огоньки. Угу. Вот. Куда же да, вот. Но, ну, кстати, 11 числа, это в пятницу, будет в ресторане в Розмарине выступать замечательная наша певица Елизавета Малюкова. То есть она недавно участвовала в концерте, когда приезжал Михаил Пахманов. Угу. Это наш легендарный так сказать, исполнитель, помогает. певец, да, преподаватель. Там, ну, в общем, реальная фигура в мире, как, как в принципе в творческой жизни города. Вот. Он очень лестно назывался о ее манере подачи, ну, манере петь. Э, то есть они пели дуэтом, как и роковые песни, хардовые, там, в плане Юры Смоки и Криденс. Вот. Так и они спели дуэтом, как бы, ну, ближе к концу программы. И я думаю, в следующем году мы организуем как бы программу, посвященную именно классическим красивым дуэтам, который будет исполнять Михаил Пахманов и Елизавета Малюкова. То есть в эту пятницу можно приходить смело в ресторан «Розмарин». Вход свободный, но количество мест ограничено. Угу. Вот. требуется с дологи да. зателефоновать, да. так? Да. да. А, а да. куда звертаться? Какие номера телефона? Какие контакты? Так. Вот я еще раз покажу. Вот. Ну, это, это по «Металлике». Тут вот угу. все номера телефона ну, 2708-62 угу. классический. Вот, поэтому, ну в принципі, навіть порозмаріно можете звонить, там століки заказано десь ну в інтернеті да. можна да. да, загугнути да, так да. знайти едуард. Сьогодні ви до нас завітали не один, будь ласка, знайомте нас? Ми знаємо, що це ваш друг Андрій Дяченко, Меломан. А також ми дізналися, що ви є волонтером. Скажіть, будь ласка, яка взаємодія музики волонтерства? Чи все це єднає вас, будь ласка? Ну смотри, я бы да, хотел представить Андрея. Он действительно юрист, и волонтер. То есть то, что он посещает концерты, поддерживает рук движения, но еще больше он поддерживает движение вот именно волонтерское. Вот, буквально по поводу соединения музыки и сказать, движения. Вот в это воскресенье, вот с его помощью, мы по -по поехали в зону АТО. Вот, это же как раз первая годовщина, да, если я не ошибаюсь, вот именно праздника День Захисты да, да. Вот, и мы там Украина. выступали... Украина. Да, украины. Да, украины. И мы там выступали, значит, перед бойцами нашей... ну, наших 17-го батальона, наш, 17 батальона. наши кировоградские ребята. Вот эта Донецкая область. В общем, сейчас он мне уже поподробнее расскажет. Да, так совпало как раз, что вот мы попали туда 6 числа. Но накануне 5 числа это Всемирный день волонтеров был. То есть mm -hmm. нас ребята пригласили, чтобы и нас поздравить, и мы их поздравили. Поэтому вот Бюро металлического джаза тоже любезно согласилось. Я предложил и запорожские наши ребята, которые тоже наши большие друзья, которые к нам приезжают, делают и акустику и большие концерты. Это группа «Империя», Иван Ворон и Арен Макс. Вот они согласились поехать, конечно. Условия понятное дело, как военно-полевые, военно очень холодно было, но тем не менее концерт тут прошел на ура в такой теплой обстановке. Пришли наши войны, и они нас поздравили, и мы их поздравили, поэтому это так было очень необычно, очень красиво, и вот понравилось ребятам нашим, говорят, что вот мы готовы тоже небольшие патриоты нашей страны. Мы готовы ездить, мы готовы проводить такие концерты. Я думаю, что вот в последующем мы как-то будем Убежать. все равно тобто это продолжать. Далее вы будете выступать уже ну как организатор концертов? Организатор у нас бессменный, как... Не міняємо лошаді, організатор у нас є, да. Я, як как би бы, скажімо, більше координатор, этих, этих движений, так як я вже доволі дов <как> этим цим то Тобто, я знаю, куди можна поїхати, где можна провести концерти, mm -hmm. где нежелательно його проводити. Це Поэтому стосовно зони АТО. Безусловно, так? Це зрозуміло. Да. Дивіться, вы були в зоні АТО. Можливо, там людям щось потрібно. Ви бачили їхню обстановку, можливо, вони щось спросили. У вас зараз є можливість сказати людям, волонтерам, які можуть щось зробити. это еще сберегало. Ну, на самом деле, скажем так, обеспечение армии у нас уже более-менее, скажем, относительно налажено. Но я не перестаю говорить о том, что волонтеры это прежде всего люди, которые соединяют передовую с тылом. То есть мы когда туда приезжаем, когда мы привозим детские рисунки, когда мы привозим туда. То, что там изготовили руками наша там кулинарная сотня то есть они понимают что они не брошены они понимают что есть взаимосвязь они понимают что тут их ждут тут о них помнят мы не забыли о них вот в этом именно вся суть волонтерского движения в этом на сегодняшний момент я вижу основные задачи основные цели но ну, а безусловно определенная нужда есть это на сегодняшний момент это теплые вещи потому что как бы вы же понимаете там люди в чём ходят, в том и спят. То uh -huh. есть небольшая uh -huh. очень изнашиваемость. Это линолеум, это плёнка на блендахы, то есть вот такие вещи, которые именно зимой нужны. То тобто, есть наступного разу, коли ви будете їхати, можливо, люди передали, Наприклад, я вам хочу передати, наприклад, що що можна. У ну, безусловно всі наші контакти є, ми, скажем так, і мене знають в городі, знаєте, поэтому uh -huh. в будь-якому випадку ви можете і через інтернет зв'язатися, uh -huh. телефони є. Ми раді любой помощи, потому что Когда человек это дает от сердца, ну нельзя отказывать, нельзя угу. убивать нем вот эту его порыв благородный. Мир, да. да. Поэтому в любом случае, даже если мы э, куда-то не повезем в одно место, я передаю другим волонтерам. У нас очень тесная угу. взаимосвязь налажена. То есть мы держимся у нас и громадского арта, и сердца материи кераварачины, и кулинарно сотни кераварачины. Это армия сос кераварачины. Это Ми дружимо, ми друг з другом піддержуємо связь, и поэтому мы, у нас взаимодействие взаємодія. Но ви окрім матеріальної допомоги, ми так зрозуміли, що ви ще стоїте на варті э, допомоги э, моральної, так гуртуєте хлопців за допомогою таких сказать. концертів. Є ребята, які виступають вот выступает виступають э, перед нашими ребятами. Вот перед нашими солдатами. А есть музыканты, которые выступают перед оккупантами. Вот, поэтому я бы хотел просто за закрыть вопрос по поводу группы Screaming. Uh -huh. То есть это тоже трибет металлики официальный. Uh -huh. Вот, они выступали два раза, ну два раза, вот в Кировограде Виктории. Вот и потом должны были выступать в филармонии. Вот, но потом по ясным понятиям концерт отменили. И тут прошла, значит, в сети, значит, ну что такая классная команда, и вот сорвался детский концерт. Я говорю, подождите. То есть, это все равно, что во время, допустим, Второй мировой, там утесов, там Шуженко, они бы поехали выступать, у -у -у -у. ну, не обязательно в Риста я и в Берлине. А это за не разумеемое, не может у Вот этот, допустим, вот вопрос стоит, говорит, ну как же музыкантам же где-то надо же зарабатывать? У -у -у. Такой вопрос. Я говорю, хорошо. Так давайте пусть они выступят вот в аэропорту Донецком, там где положили uh -huh. наших uh -huh. пацанов немерено, именно наших uh -huh. кировоградских. Вот, и там вот двойной номинал, ну на кочцах, на черепах, почему нет? За, то, за это же деньги, как и деньги не пахнут, понимаете? То есть они, у них реально ну, очень большой... Это подмена понятий, большой, очень. большой тур по России, очень большой. То есть они после Днепропетровска рванули на Россию, сейчас у них там симфонический. Ну это, а почему к ним должно быть другое отношение, чем к Лорак, чем к Таисии Повали. Они же не, сдел... не то же самое сделали? То же самое. Да, да, да. Просто я знаю, реально, ребят, допустим, те же Blood Brothers, они поехали выступать в ту же Молдавию, в Румынию, там, в Польшу. Наши пацаны поехали вот, выступать в АТО. То есть этим же тоже, скажи, не поедут выступать. А эти, получается, что наоборот. То есть мы такие вот классные, настолько классные, что нам по большому счету плевать. Ми дякуємо, що ви займаєте таку дуже категоричну патріотичну позицію стосовно А, ну, неправильно просто я вважаю, що так. це ну, не то, що неправильно. Так, а, так ми дякуємо вам. Нас був пан Андрій, пан Едуард. Не розумію я, яня. Також чому українські зірки, які так любили декілька років тому Україну, були народними Співали артистами. поїхали в Росію і там дають концерти. Не робіть цього. Любіть Україну, любіть Україну в серці. Ми будемо разом єднатися, допомагайте хлопцям. У зоні ми АТО. дякуємо, що сьогодні завітали до нас. Ну від такої теми важко зараз говорити. Мы идем от зоряных войн. Мария, слово.